Так, я вам сейчас покажу, как будет реагировать ДД-катушка настроенная на частоту 10 кГц. И вот эта вот золотая цепочка. Ее диаметр где-то миллиметра на полтора. Сейчас стоит седьмой порог. Если поставить шестой, могут быть срабатывания ложные. так застежка где-то 4 сантиметра 4 сантиметра как смотрим как прыгает выда и вплотную. Выдающийся вариант, только катушка кольцевая То не с не. балансом. 4 сантиметра. Катушка 6 кГц. Как прыгает ВДИ. Практически так же самое, как и на ДД. Сейчас вплотную.